В Приднестровье вместе с вами. Ривна, здравствуйте, друзья! Мы команда КВН. Мы приехали на фестиваль стемов, и, знаете, каждая наша миниатюра — это маленький стем. И вместе составляет наш подарок для вас. Мы хотим, чтобы сегодня в этом зале нас понимали абсолютно все, все, все. Чтобы все, все не <рис> Да, да, что подождешь? Бан долго, долго ехали, ехали и наконец-то приехали. Шутка, маршрутка. Мой номер сорок Протягу, да. <laughs> Слышь, твоя мать случайно не царица ли? Я тут считаю, родила царица в ночь. Делайте ваши ставки. Ставлю пять тысяч. Поддерживаю. Ну что, ребята, скрываемся? На сцене всем известный Робин Он помогал бедным и наказывал богатым. Он следил, чтобы в лесу было спокойно и тихо. Мистка, до сих пор отзывается она. Эй, детка! Еще в левое плечо. Действительно, Богатырь русский в чистом поле. И такое же чистое это поле. И то он одной дик напал маньяк. Ну мы не можем делать все синхронно. Все, мне это надоело, я это пешком на 16 этаж. Наконец-то. Ой, извините. Да сколько можно? Ах, нет, все хорошо. Мне на пятый, прикиньте, я на пятый, на лифте, а он на шестнадцатый что случилось? Что случилось? Боже, только нет, у меня работе А, нет, потом. Только... <реклама> <реклама> Нужно из лифта. Если вы хотите вызвать диспетчера Нажмите цифру 1 Если вы хотите вызвать МЧС Нажмите цифру 2 Если вы хотите мандаринку Нажмите цифру 3 Если вы хотите выбраться из лифта Нажмите цифру 4 У вас есть еще одна попытка. Отгадайте загадку. Что ж, зимой ш, и летом ш... Я не понял, повторите. Это неправильный ответ. Почему это происходит именно сегодня и именно со мной? Меня 20 лет дома не было. Я жены, сына своего не видел. А сын уже в первый класс пошел.